То есть, вот, ну, офигенно. Я говорю, по отзывам мы взяли самое лучшее вообще, ну, в этой там ценовой категории все. Тут таймер есть? Тут таймер Да, есть. можно поставить на таймер. Вот это самое такое приглушенное. Если ты хочешь, чтобы там это таймер поставил, сам выключится, сам включится. Ну, если ты хочешь Вот вечером такой будешь спать, правильно, чтобы тебе не надо. Ты поставил. Вот это среднячок такой. Да, вот это средний. Ну, а яркий видел папа. Мы же включали. Вот. Еще есть Подожди, F8. вот написано F7. Самый яркий F8. Вот. Вот это самый яркий. На него сверху поставить что-нибудь еще можно. Да, красота будет. Вот сюда Неописуемо. поставить какую-нибудь там вазу, еще что-нибудь. Вообще будет бомба смотреться. Может, вот этих двух Шикарно. львов? Можно львов посадить. Ну, короче, выглядит будет шикарно. Ну, короче говоря, у него и функционал. Надо греть — греет. Не надо греть — не греет. Хочешь по таймеру — по таймеру.